Звуки труб и скрипов, раздающиеся все чаще по всему миру, в разных странах навевают верующим и опасающимся конца света людям мрачные мысли. Согласно Библии, если объяснять в двух словах, когда протрубят 7 ангелов, на землю придет апокалипсис. Правда, после него наступит мир и благодать. Мы собрали для вас подборку самых жутких звуков апокалипсиса за последние годы. Приятного вам просмотра, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь. Mistä vitusta toi tulee? Как можно ехать в поезде, где не стучат рельсы, а какие-то демоны ада играют в трубы в 4:30 утра? Странно. Коньяк недопитый. О, иногда рельсы пробивают. По дороге на Воркуту рельсы длиной по несколько сот метров, видимо. Странно. Нихуя себе. Вы слышите этот звук? Блядь, пиздец полный. Это... Интересно, что это может быть, блин? Пиздец полный.
Вау. Вау, Маза. Ебать. Блядь, все страшно. Где-то там что ли? Суббота, 29 августа, Москва. Сейчас вы слышите непонятный гул, который уже на протяжении 15 минут слышится вот с той стороны. Никаких самолетов не летает. На железную дорогу тоже не похоже. Блин, что за странный звук уже несколько минут длится. Как будто космический корабль взлетает. Странно.
космодрома нет. От машин шум другой. О, прекратился. Офигеть, что это было? Понимаю звуки непонятные, которые произносятся ниоткуда. Город Реутово. Называется «Стон земли». صوت غريب جدا في السماء. عين المكان اللي هو التحدي يبعد عن الطريق 130 كيلو، ومن يظن ان الصوت يكون صوت الازرق، هذا صوت فوق من السماء وليس حوت الازرق كما يروج. التاريخ كم يا نصر؟ 19/12 والليله ليله خميس، ومن عين المكان الصوت واضح للجميع. سبحان الله وبحمده. في مدينة بريدة، هو حوالي الساعة 5 الصبح. صوت غريب. الله المستعان. الله المستعان. لا إله إلا الله. في مصانع الأمونيا. Подписывайтесь на канал Очевидя.